Поздравь меня. Я решился. Ничего не понимаю. Говори без лишних слов. Пожалуйста. Чтобы обеспечить тебя и поддержать престиж нашего рода, так, я решил жениться на состоятельной женщине. О, поздравляю. Я рад, что ты нашел себе подругу жизни, достойную тебя и наших предков. Что она молода, красива. Она далеко не молода, и вы совсем не красивы, но очень и очень богаты. Это сейчас самое главное.